Здравствуйте, дорогие наши друзья! Мы очень рады вас приветствовать на своем канале 11 детей и наша жизнь. Сейчас нас стало уже очень много, 26 тысяч. Мы очень вам благодарны, что вы все приходите к нам и смотрите нас, и с нами дружите и общаетесь. Это наше утро. Все дети, старшие дети, ушли к первому уроку в школу, а младшим детям ко второму уроку. И они хотели посидеть, посмотреть мультики. Я говорю, может быть, мы с вами чем-нибудь займемся еще целый час. Тогда Снежана вспомнила, что совсем недавно мы купили им еще новые наборы для создания украшений. И она говорит, меня целую неделю не было в школе, я хочу подарить Лизе подарок, сделать браслет или сережки. И давайте сделаем. Мы начали все доставать. Костя сразу вспомнил про выжигатель, говорит, я повыжигаю, посижу. Максим никак не определился, что делать. Сидел, наблюдал то за Костей, то за девочками и думал, чем же ему заняться. А девочки, как обычно, сели. Здесь немножечко сложные наборы. Здесь надо думать. И более-таки для старших деток, потому что там надо соединять, целые браслеты настоящие делать и серьги. И, как обычно, девчонки уговорили папу. В общем, девочки бегают, а папа им делает. В итоге папа сделал Снежане серьги, Анюте серьги, Снежане серьги с листиком. Ой, нет, совушка, а Анюте листик сделал. Снежана себе сделала браслет, но получился он такой большой. Дала папе, чтобы папа такую фурнитуру приделал, которая как на настоящих отстегивается, застегивается. А теперь она решила делать все-таки. Хотела сначала для Лизы делать, но сначала себе все наделала, а теперь делает Лизе браслет. Анюта себе сделала два браслета. Один простой, один именной, с именами там. Ан по-английски написала. Максим тоже сидел и тоже захотел себе сделать именной браслет с именем Максим. Поэтому тоже сейчас начнет делать, себе сделает. И Костя, недолго думая, сейчас выжигает, но его уже внимание начинает привлекать наша компания. Что-то ему там скучно стало, он там природу выжигает, сидит. На досточке нарисована у него природа. Смотрит и тоже сейчас, чуть-чуть погодя, решит, что тоже хочет сделать именной браслет с именем Костя. В итоге все дети занимались уже этими украшениями. То есть мальчики себе такие мужские браслеты сделали. Анюта себе сделала два браслета, Снежана два, один себе, один для подруги сделала красивый браслетик. Папа им сделал серьги, Максим себе сделал браслет и Костя. То есть, такие интересные. В этот раз мы на Валберес купили для создания наборы украшений. Один набор, в нем всего 63 предмета, но он мне понравился. В нем такие хорошие железные штучки разные для браслетов и одевать на браслеты. Стоит он 506 рублей. Второй набор, он 1120 рублей, в нем несколько этажей, и в нем много фурнитуры для разные, для того, чтобы серьги сделать, для того, чтобы браслет сделать, все застежечки, для того, чтобы цепочку сделать, разные шнурочки там есть, разные щипцы, ножницы, пинцеты, какая-то линейка, то есть все есть. И также камни разные, бисер разный, там, разное, все, что делать. То есть интересно. Этот маленький набор, коробочка большая, но в нем всего 63 штучки. Хороший, мне понравился такой набор. Там было 3 выбора. Я еще заказала 2 выбора, потому что во всех разное. Потому что взрослые девочки тоже будут делать. Это не то, что такое прям детское, а очень интересное. Костя с Максимом тоже собрались. Я говорю, нет, давайте оденьтесь. Они сбегали, оделись, и все. Уже забыл про выжигатель Костя, про все забыл. Уже увлекся тоже творчеством. Но мне кажется, это лучше детям творчеством позаниматься, повыжигать тоже, чем просидеть, просмотреть мультики или еще что-то сделать. День сегодня очень хороший, радостно, что день хороший, дождя нет. Мы вчера с вечера все полили, поэтому мы спокойно находимся. Я сейчас вспомнила, что мне надо еще портфели девочкам проверить. Они понесли мне, сейчас принесут портфели, я буду их проверять, и у них, в принципе, времени-то уже совсем нету.
У них времени уже 5 минут, они уже торопятся. Папа уже на ускорке им тут все делает. Вот они посидели, позанимались. Больше занят папа. Вот Анюта прибежала, попросила гвоздики снять свои. И чтобы я ей помогла одеть серьги, которые ей сделал папа. Такие у нее большие серьги, листочки. Ну, у Снежаны совушка. Я хотела обратить внимание на один комментарий, который Марина Райская написала совсем недавно. Она пишет: с ума сойти, 11 детей, умом тронуться можно, шум, гам, накормить, одеть, и тут 2 вытягиваешь своими силами, а тут аж 11, жесть. Марина, здравствуйте. Но то, что тяжело сейчас детей кормить и одевать, здесь хоть один ребенок, хоть сколько, да, очень тяжело, конечно. И здесь никто не будет говорить, что это вот просто так. Ну а насчет того, что шум, гам, ну, у нас не бывает дома такого. Да, дети балуются, бывают и пищат, и кричат, и плачут, и смеются, и балуются. Но у нас нету дома никогда вот такого ора какого-то, шума какого-то, такого-то от детей. Как-то кто-то тоже писал сообщение в комментариях: жалко ваших соседей. Зря. Наших соседей жалеть за то, что они устали от наших деток? Нет, зря. Единственное, вот мы на веселых стартах там кричим, когда все подтягиваются, или мы, бывает, еще что-то делаем, шутим, балуемся, но наши соседи тоже отдыхают, и музыку громко включают, и все делают. А чтобы вот какие-то оры бесконечные были, такого нет. У нас даже когда собаки попусту гавкают, выбегут, я Ивану говорю: Вань, давай загони домой собачек, то стыдно перед соседями. То есть у нас нету, у нас дома, ну так мне кажется, как-то тихо. Для большой семьи даже такая тишина. Ну а сейчас, дорогие мои, прервемся с вами на короткую рекламу. Вы знали, что закредитованность наших граждан растет с каждым днем? Особенно обидно за наших женщин, которые берут кредиты для того, чтобы помочь своим детям, своим семьям, и платят потом до последней копеечки, из последних сил, пока не заканчиваются силы и средства. Дорогие женщины, вы не должны решать эти проблемы в одиночку. Есть люди, которые хотят и могут вам помочь. Многие уже списали кредиты, причем без банкротства. И они рады, что с ними в трудную минуту поделились полезным контактом Булата. В описании оставлю ссылку на его опрос для подбора вашего идеального способа списания долгов. Пройдите опрос и бонусом получите бесплатную консультацию специалиста. Также оставлю ссылки на его соцсети, где вы можете найти много полезной информации. Проводили детей в школу и сразу начала доготавливать кушать. Обед мне надо приготовить. У меня уже почти сварилось мясо. С мясом сварился горох. 8-литровую кастрюлю я варю горохового супа. Горохового супа я варю всегда побольше, потому что его дети любят. Ну и то вот сейчас уже озвучиваю, уже не сразу же, все равно чуть-чуть осталось, а в холодильнике стоит. Вчера Василиса вылила в маленькую кастрюльку. Ну, варю много, потому что у нас в семье гороховый суп любят. На 8-литровую кастрюльку, получается, я положила одну упаковку гороха, получается 850 грамм гороха, и такой хороший супчик, такой прям не жидкий, не густой получается, и горох хорошо разваривается. Я его сразу начинаю с мясом варить. Ну а также почему любят гороховый суп, потому что я его варю не часто. У нас, в принципе, дома редко что-то повторяется. Немножечко почаще борщ повторяется, котлеты и пюре. Ну а все остальное, пока этот круг пройдет, то делаешь. Даже выпечка редко повторяется. Чаще что-то новое делаешь, ну а потом уже вспомнишь, что можно это сделать, и тогда делаешь. Пока режу картофель, хотела обратить внимание еще на один ваш комментарий. Во-первых, хочу сказать вам огромное спасибо. Столько комментариев пишете. Ну а содержимое комментариев иногда вообще приводит в такие чувства, и радость, и смятение, и даже где-то хочется всплакнуть вместе с людьми. И вот один комментарий Светлана Казакова.
Светлана, здравствуйте, если вы нас смотрите сейчас. Вы написали такой комментарий, который я прям несколько дней ваш комментарий перечитывала и думала. Светлана, здравствуйте. Благодарю вас за то, что моя мамочка несколько месяцев смотрела ваши видео каждый вечер. Она тяжело болела, а ваши видео ее отвлекали, и, видимо, она вспоминала в этот момент свою счастливую молодость, когда мы были маленькими детьми. Она недавно ушла в мир иной, и вы дарили ей радость и скрашивали ее последние дни на земле. Светлана, спасибо вам большое. Порой мы снимаем видео и даже не думаем, что происходит там по другую сторону экрана. Спасибо вам большое. Спасибо, что поделились. Спасибо, что наши чувства тоже задели. Хотелось бы вас очень крепко обнять и поцеловать. Вы знаете, такие комментарии нас заверяют, что наши видео не зря. Спасибо еще раз. Ну, а я сейчас вернусь к видео. Здесь Ванечка собрался погулять пойти, но прежде чем погулять, надо позаниматься. Снежана пришла со школы, и сразу, когда пришла со школы, захотела помыться. Повалялась в ванной, у нее распущены волосы, еще мокренькие, но уроки надо делать. И вот она так тяжело дается детям. Вот дети не приучены читать задания. Мам, помоги, мам, помоги, мам, помоги. Ульяна говорит, давай я помогу. Нет, мам, помоги, помоги. Дочь, ну а что ты тут не поняла? Ну что, ну давай, читай задание. Задание читает и рассказывает мне, что надо сделать. Сама сидит за столом, не понимает. То есть надо приучать прям деток, чтобы они читали задания. Ванечка опять лежит на руке. Мне часто пишут, что мама не смотрит за детками, как они пишут. Смотрю, постоянно смотрю, и кулачок между ними и партой ставлю, и спинку поправляю, что только не делаю, просто на камеру это не делаю. И они все равно опускаются, носиком пишут. Но я вспоминаю свою молодость, мы тоже детство, мы тоже так делали. Ну, когда учительница в школе говорила, так, сели спинки, выправили, когда я им говорю, то есть надо каждые 10 секунд напоминать. Напоминаю, да, сколько есть возможность. Вот отвлекусь, смотрю, опять уже все на ручку лег и уже лежит. Я уже сварила свой супчик, положила в зажарку, все уже посолила. Немножечко вот я сейчас насыпала куркумы пол-ложечки. Также я перчик туда добавила, сушеный чесночок. Мне нравится, когда сушеный чесночок, вообще чеснок в гороховом супе. Мне нравится, когда его добавляешь. И лавровый лист, и зелень у меня будет. Сейчас я насыплю, в морозильной камере достану. Это я вот чесночок, я его когда сушила, еще хмели сунели чуть-чуть добавила. Перчик и чеснок Чеснок, когда сушила, были такие кусочки большие. И я вот его в ступочке разминаю, остаточки там. И перчик круглый разминаю, свеженький. Он хорошо пахнет, мне нравится. В последнее время почему-то я стала так. Ну и вот высыпала укропчик и петрушечку. Супчик готов, в принципе. Ваня подошел проверить, ну, как пойдет не поцеловаться. Конечно, хорошо написал, все, молодец. Теперь со спокойной совестью пойдет на улицу погулять. Супчик сготовила, у меня как раз только освободилась духовка, и я сразу начала делать сухарики. Хочу 2 булочки хлеба нарезать на сухарики, посушить их в такое светлое состояние. И дети хорошо прям с гороховым супом кушают сухарики. Прям нравится, постоянно делаю. Если есть какие-то копчености, допустим, какие-нибудь крылышки копченые или еще что-то, тоже к гороховому супу очень вкусно. Но иногда в сам суп добавляю ребрышки. Сегодня нет, сегодня ребрышки свиные были. Поэтому сегодня просто супчик. Но он тоже не менее вкусный. Ульяна хотела проверить, у нее не дает. Нет, мама проверит, мама проверит. Анюта там сидит спокойно, тоже делает, тоже ничего не понимает, тоже сейчас придет, мама, объясни. И вот мы с ней тоже каждое слово читаем задание, пока тут же вот прочтет, объясняет. А сама просидела там все это время, пока Снежанка здесь бегала, и ничего там не понимала, и ничего там не делала. Мы же еще немножечко отстали, мы были на больничном, мы хоть и делали уроки, но одно дело, когда все вместе, ну а другое дело
когда ты дома. Мы все правила учили, они как раз сейчас прошли правила про предлог. У них работы много, и все уроки делали, которые задавала учительница. Только когда у них большая температура была, мы ничего не делали. Ну, а так расслабляться никто не расслаблялся. И Максим, и Костя, все занимались уроками. Это уже все знают, поэтому никто даже уже не сопротивляется. Все за собой убрать, протереть, помыть, потому что уже скоро и старшие дети будут, остальные подходить. Уже Ульяна пришла. Вот уже и я закончила свои дела и пошла к Анюте. Вот как раз ей объясняю, мы с ней делаем. Она все понимает. Вот просто нужно какое-то мое присутствие, вот должна рядышком сидеть. А может быть и правда не могут сосредоточиться на задании. За Костей тоже замечала, обратила внимание, что у Анюты очень грязные очки. Решила ей почистить очки, смотрю, прям все в пятнышках. Она и смотрит, так-то неудобно смотреть, а она смотрит. Стала она часто ходить в очках, и Ульяна почти не снимает. Рома у нас... Тоже кто-то писал в комментариях про Рому. Рома не хочет носить очки, тем более, чтобы его кто-то видел. Поэтому не удивляйтесь, что его на видео нету в очках, потому что Рома никогда не оденет пока. Может быть, постарше станет и оденет, но пока Роме 15 лет, он не одевает. Ульяна тоже первое время так сильно стеснялась очки, вообще не хотела. Я прям, даже прям так чуть-чуть ее ругала, говорила: доча, тебе надо в школе сидеть в очках, по крайней мере на уроках. Сейчас она их даже дома не снимает. Если вдруг вышла в одну комнату без очков, смотрю, бежит, очки прям берет. Ей прям нравится сейчас в очках. А еще ее и хвалят, и в школе хвалят, и ваши комментарии она видит, что вы ее хвалите, что ей красиво. И она вообще тогда довольная. Все дети... Костя стал подходить. У меня, в принципе, не подходит, почти очень быстро делает уроки. Максим очень быстро. Полчаса самое большое, но если там надо какой-то конспект составить, может быть, какой-то доклад составить или что-то рисовать, тогда он задерживается. Ну, а так он очень быстро делает. Все равно мы, конечно, контролируем. В принципе, что сейчас у него контролирую. Вот что я в этот день контролировала? Я контролировала почерк. Ох, если знает, что я не буду. Пошел, разгуляй, почерк такой. А так знания у него хорошие, пишет он грамотно, по математике вообще хорошо все понимает. Поэтому Максим делает уроки как положено. Другие дети, особенно Костя, с Костей мы делаем долго, очень долго делаем уроки. Он сидит, он очень отвлекается, смотрит в потолок, еще что-нибудь. Но ничего страшного, по крайней мере, он все равно не отстает от программы. У него очень красивый почерк и... В принципе, учится он неплохо, он не двоечник, нет. Папа у нас уехал на рапс, увез вообще всех пчел. У нас никогда такого не было, чтобы дома не было пчел. В этот раз он увез даже всех пчел, которые есть дома. Уже темно, уже время 10 час, потому что я в начале 10-го пошла, убрала петухов 3 штучки. И папа мне их убрал, а я скипятила воды и стала ощипывать. Иван потемно же увозит пчел, поэтому он успел. Только уехали вот они. Когда пчелы уже со всех цветочков вернутся домой, назад, только тогда Иван увозит пчел. Поэтому и я в 10 часу пошла ощипывать своих петушков. Вода вскипела, я сразу начала ощипывать. 3 штучки убрали, еще 6 штучек осталось. Девочки возле меня постоянно спрашивают: мам, чем тебе помочь? Это Ульяна оператором работает, всех животных снимает, кто-то там Моника бегает. Так красиво смотрится, вообще уже хочется прям вечерами сидеть на улице, находиться прям, дышать свежим воздухом. Вообще прям уже хочется. Вот последние штрихи. Сейчас опалю. Нашла у Ивана газовый этот баллон, Никита мне принес. Нет, папа приехал, что-то забыл, вернулся уже оттуда с рапса. Я говорю: Вань, мы не можем найти, где у нас газовый баллон. Обычно он этим занимается. Но сегодня я решила все доделать сама до конца.
И вот опалила даже, это не так сложно. Все, дети легли спать, дома тишина. Ну, а я, конечно, не усну, потому что знаю, что Иван сейчас должен вернуться. Сказал, побыстрее вернется, а что-то долго его совсем нету. И прям я вот оборачиваюсь, смотрю на камеру, потому что пошла, закрылась, закрыла дверь. Так сильно начали кричать собаки у всех людей, и у соседей, у всех. Я пошла, закрылась, думаю, так кто-нибудь зайдет к нам, хотя у нас везде забор, ну мало ли что, а я с детками дома одна. Хотя у нас, если кто-то и зайдет, и собаки крик подымут, Моника, печенька, но все равно не хотелось бы, конечно. Даже детей взрослых нету, один Никита. Никита, Ульяна и все. Валеры нету, Ромы нету, Владика нету, папы нету. Все младшие дети дома, поэтому я закрылась и поглядываю постоянно в камеру. Кстати, тоже в комментариях спрашивали, почему, для чего вам камера. Я как-то отвечала, ну, наверное, сейчас у многих камеры, вот даже для того, чтобы сейчас смотреть, что возле нашей калитки происходит. У нас камера-то идет на калитку и на скотский двор, туда, где птички живут, на сад. У нас туда, летом мы на бассейн, я уже говорила, тоже опускаем камеру, чтобы если я делала дома дела, я видела, как дети дома купаются. Поэтому камера это вообще такая штука, у кого не стоит, вот в частном доме обязательно надо хотя бы знать, что за калиткой происходит. У нас камеры постоянно, даже детей не было. У нас уже Иван, он это любит. Это еще одна из его профессий, обслуживание видеонаблюдения. Было время, он порт обслуживал, порт Ванина, поэтому, то есть у нас эти камеры, это как его хобби Ивана, он их так вот делает, и они у нас всегда есть. Мы уже даже если вот свет выключают, уже так непривычно без них, уже хочется так вот что-то, собаки даже загавкали, где бы мы ни находились. Мы если куда-то уезжаем, я детям говорю, никому не открывайте, не выходите. Подойдите к камере, постойте, посмотрите, люди чужие, даже не выходите. Все, они уедут и все. Конечно, если вы увидели, что там, допустим, ну, подъехал кто-то из близких друзей. Хотя такого почти никогда не бывает. Близкие друзья сейчас в наше время обязательно позвонят и спросят, а дома ли вы? Потому что нас тоже часто, очень часто не бывает. И им тоже неохота просто так к нам приехать, когда никого нету. Поэтому вот деток мы всегда учим. Если кто-то, собаки загавкали, дети уже по привычке сразу все бегут к камере в гостиную, смотрят, кто же там пришел. Ну и, то есть смотрят, что кто-то подъехал, пофафакал, постучался, покричал. Часто кто? Часто кто-нибудь ездит, спрашивает, сдаем ли металлолом, или продаем ли грецкий орех, или сдаем ли перо на подушке. То есть люди вот что-то скупают, поэтому они вот подъезжают к калитке, фафакают, сигналят, кричат, заглядывают через забор. Но дети здесь за ними в камеру наблюдают. Вот для чего камера. Очень удобно. Это одна из мер таких безопасности для детей. Потому что вот если бы камеры не было и дети пошли, то очень легко ребенка уговорить, чтобы открыли ворота, открыли калитку и запустили. А здесь дети просто не выходят, и их никто не уговорит. Поэтому вот из таких соображений. Белье сейчас глажу, все равно не усну. У нас дома нету никогда вот таких куч белья. То есть стирка каждый день, и белье мы раскладываем, гладим, все тоже каждый день. Никогда не доводим, потому что у нас единственное, что находится в горах, это стирка. Со стиркой я не справляюсь, я ее только всю перестираю. Через 15 минут опять гора. Кто-нибудь разделся, кто-нибудь что-то поменял, кто-нибудь еще что-то сделал. То есть вот стирка у меня всегда много. А белье стараемся постоянно. Я, Ульяна, Василиса, девочки очень сильно помогают с вещами. Василиса раскладывает, а Ульяна уж очень любит гладить. Ой, гладить любит. Она готова круглосуточно стоять и гладить, и гладить, и гладить. Но сейчас уже Иван приедет, уже время 12 часов ночи. Он сейчас уже приедет, я его сейчас увижу, пойду ему открою входную дверь.
И он придет, сразу мне гладилочку уберет, и прям мы пойдем с ним еще. Он говорит, что-то я проголодался, пойду я чайку попью. Довольный такой, что благополучно увез пчел на рапс, и все хорошо, что погода позволила, потому что или тот год, позатот год, или тот год, в такой ливень он вывозил, так ливень сильно, а ехать надо было. И я так переживала тогда, думаю, ну все, как раз вот эти вирусы уже все, коронавирусы и все. Я так сильно переживала за него, думаю, ой-ой-ой, стоит ли в такой дождь, а надо было ехать. Он ездит не один, они ездят с напарниками, то есть они дежурят там, где стоят, поэтому, то есть они друг от друга зависят. Смеюсь, глажу Снежанкиной куколки, дочки ее Алине, глажу кофточку. Вот она меня спрашивает, мама, можно я Алинины вещи положу, ты их постираешь? Я говорю, да что, у меня своих вещей хватает, своих детей. Ты еще? Нет, нашла все-таки в стирке, и сейчас в глажке ее кофточку погладила, положила. То есть мало того, детки, еще и куколкам стираем. Ну вот, мои дорогие, я буду заканчивать свое видео. Спасибо большое, что досматриваете видео до конца. Хочется сказать очень большое спасибо, огромное, за пальчики вверх. Говорят, на продвижение канала очень сейчас влияет вот именно лайки, пальчики вверх. Спасибо вам большое. Я вижу, что вы их стали очень активно ставить. Хочется пожелать вам всем здоровья, мирного неба. Пока-пока, дорогие. До скорой встречи.